Всем привет, с вами Троян. Сегодня вторник, 19 ноября 2024 года. Информация по аккаунту воины фракции. 5,99 миллиона кунаев. Великий мастер. Какое-то место, потому что там куча читеров, поэтому там место другое, более высокое. Так, сегодня были итоги ВФ. Башня старшего ветра, обычный 22 круг. 172 этаж. И башня старшего ветра, фатальный смертельный, 12 круг. Дошли до 200 боссов. Давайте пройдем, получим эпик. Башня была непростой при первом прохождении. Там Любо, бог отхила. Так, бог Гром Рейден, ждем обновления. Испытаний по крипте ждем. Бесплатные 2 попытки еще пройдем. Завтра будут открытия. Барахло и скрипты. Ну и потом будет обновление. По кристаллам дракона лимит выбран. Так, покажу дроп и пройдем. Так, 55 душ падает 5 этаж. 20 боссы. Вампирша Мелина выпадает. Инферно Скорпион 40. Так, 39 этаж. 40 боссов проходим. Ловец снов выпадает. Еще раз под ловец снов 46 этаж. Это все фаталка. Так, это была крипта. Ну и крипту завтра. Так, 10 босса проходим. Старший ветра обычно уже грозовой клинок выпадает. 10 душ, 17 этаж обычки. 60 босс фаталки 0.39. Все, Синдел уходит. Ядовитый рептайл падает. Так, 40 душ, 69 этаж. Так, плюс 30 душ, 25 этаж, старший ветер обычный. 30 босс обычки лунный свет выпадает. 80 боссы фаталки таким отрядом проходим. Против нас Рейдены. Илю. Так, 1.26, Илю отлетает. 1.10 отлетает Рейден. Ну и все, в принципе. Так, лунный свет нам выпал. Дублер Джоник падает, 87 этаж. 55 душ, 88 этаж. 15 душ, 94 этаж. Это все обычка, если я не ошибаюсь. Ловец снов, 97 этаж. Снова была крипта. Так, падает мастер баланса Кенши, 48 этаж. 50 босс, обычки Кот Алькан, бог крови выпадает. Сукаташ падает, 60 этаж. 70 босс обычки Сукаташ снова выпадает. 75 душ, 109 этаж. 120 боссы фаталки Кену ЧД, Кабал ЧД и Эрен ЧД. В принципе, минута 30. Ну, тут Кабал нас вынес, вязал, короче. Умудрялся вязать, но в итоге мы никого не задамажили. Это самый такой проблемные боссы оказались. Но за вторую попытку мы их вынесли. Минута 22, минута 0.53. Эрна вынесли, Кабал остается. Минут 44. Оглушаем через молот, дамажим. 0.26 уже. Через второй и все. Вроде их впритык вынесли, если не ошибаюсь. Так, Сукаташ падает за этих боссов. Так. Это просто скрины себе оставил, какие отряды были мощные. Чтобы также эпики потом собирать. Так, да, выпало скрипты на 8 слияние. До этого вообще эпики не падали. Эпики крипты имеется в виду. Так, лунный свет падает, 77 этаж. Сукаташ падает, 79 этаж. 90 босс обычной башни Шаолинь Кунзинь выпадает. 15 душ, 91 этаж. 25 душ, 94 этаж. Ловец снов, 135 этаж. Фаталка, скорее всего, 140 босс фаталки. Рейн, Рейден, Лю Кэнг, классика. Ну, это отряд послабже, в принципе. Минута, вот уже двое отлетели, у нас Лю остается. Ну и Лю тоже добиваем. Классик Кэна выпадает. Ловец снов падает. 148 этаж. Снова была крипта. 110 боссы обычки шляпа на Эрну выпадает. Сукаташ падает. 114 этаж. Одержимый Кенши 150
7 этаж, лунный свет, 158 этаж, 160 боссы фаталки. Ну, такой же отряд, в принципе. Так, тут ночной волк, Люк Энг, Бухатхил и Рейден, Justice 2. Хорошие снаряги, эпики там на X. Минут 46 Лю дамажим. Лю у нас отлетает, волк вылетает. Рейден тоже выносим. Привязали мы его. 0.42, волк один остается, и все, волка добиваем. Кожа на волка падает. Лунный свет падает, 162 этаж. Здесь души. Плюс 60 душ выпало. Это 166 этаж. Такие награды за рекламку были. 130 боссы обычки, воин Шакана Кентара выпал. 25 душ, 139 этаж обычки, 180 боссы фаталки. Рейн МК-11. Ну, Псайбот МК-11, хороший снаряга и босс. Шансунг МК-11 еще. Трубка хил дает, метка смерти, Рейн ливни кидает, но в итоге минут 36. Минут 32 отлетает Нуб, если не ошибаюсь. А нет, вот Нуб отлетает только что. Так, Шансунг превращается в Лю МК-11, ну, получает сразу же и отлетает. Так, и добиваем Рейна. Ну, 0.46, все, он уже улетел. Так, дух Макро выпал. Так, 185 этаж. Проходил через длительный урон на автобитве. Ну, размотали, короче. В итоге загрузил такой отряд, в ручнике прошел. Так, ну, не хилится. И, ну, снаряжение тоже хорошее. С башни. Стрежница на X. Там пистолет отца у этой, у Джейд. МК-11. Ну, тут все, короче, подхватывали от двухлю. Все, прошли. 25 душ, 198 этаж. Так. И все, что ли? Так, падает низ Скорпион, 148 этаж. Обычные 150 боссы и обычки, сукатаж выпал. 10 душ, 151 этаж, сукатаж, 161 этаж, лунный свет, 164 этаж, 70 боссы, обычные вампирша Мелина. Падает все. Ну, проходим самым мощным отрядом. Так, на урон. Стойка льва, искусство цунами. Так, метка смерти, чуть защиты ничего нет. На заряд силы стойка всадника и тактика спецназа. Закаленный организм и собранность — это шанс сохранить 2 СП и заряд силы активного героя. Хотелось бы получить церемониальную трубку. Но, в принципе, всем наградам буду рад. Полумаски, Терминатор, Темные судьбы. Вот. Ну, кинжал духов, если не выпадет, было бы хорошо. А все вот эти из 3, что выпадет, то тоже неплохо. Но церемониал хотелось бы получить. Так, Рептайл у нас камео. Рейден, вечный саппорт, каменный волны, блокбрейкер отряда. Загадочный фонарь, срезаем силу. Шляпу в итоге ему вешаю, срезаем силу. Он щит будет вначале давать, но щит украдут. Похитят. Так, режиссер с кресла, криты отряда, все. Так, Улю, классика, Синтай возьмись, блокбрейк, пробой щита от пробой блока молчания с 1-2, Святу за рукаве, бонус к здоровью, пробой щита, если выйдут. Хилится он на скамейке запасных. Церемониал поищем положить эффекты, буст к урону к здоровью, увеличен урон, пока на нем нет негативок. Ну а на Лю вроде как тяжко негативные эффекты накинут. Так, кинжал духов, тут вампиризм, буст к урону. Лю МК-1 задаводел удачи, которые будут похищать буст к урону. Змеиная кожа, антихил, сопротивление отрицательным эффектам, криты, буст к здоровью. Лунный свет, буст к урону к здоровью, блокбрейкер на СП. И урон входящий СП снижен на 20%. Медвежий клык, вампиризм, криты, бонус к урону. Но он маленького слияния, поэтому урона не так много. Что-то по модификатору, ну только буря, ничего такого. Так, пробой щита, церемониалка, медвежий клык, вампиризм. Так, кинжал духа, вампиризм, шлю шляпа, щиты отряда, туз рука и пробой щита, обжигающий месяц нас поджигает и хилится от этого еще. Так, костюм модника, слепота, медвежий клык.
Вампирист, заремонт поищет после эффекта. Туз рука хилит сейчас на скамейке запасных. Пробой щита. Я вот не помню, они там вроде могут возрождаться, если не ошибаюсь. Или он только Эрн дает эту возможность. Туз рукаве на X. Ладно, посмотрим. Предыдущее прохождение не смотрел. Поэтому как пойдет. Главное, у нас пробой щита, а у него был щит, но мы его пробили благодаря Синтай возмездиям. Так, урон есть чуть-чуть небольшой, уже хорошо. О, так, я успел поменяться, да? До этого. До песчаной бури. Так, ждем песчаную бурю. А, все, он вышел, пролетел, вернее. Так, пусть даже в блок, надо хоть какой-то дамаг наносить. Где песчаная буря? Все, вот она. А истощать нельзя, и мы накопить не можем. А, ну да, шляпа же. Вот второй прожат, да, он сбегает, этот выходит, наносит урон. Нам бы Лю не потерять, конечно. Да. Потеряли Лю. Нанеси урон, хоть нормально ему, а? По чуть-чуть сняли. Ну, посмотрим, как этот круг у нас пойдет. Эти микрофрезы. Меняйся, на смену нажал. Давай, добивай его, давай. А, да, он дает неуязвимость, точно. Ну, уже песчаный буря сейчас пролетает. Давай, вяжи его. Включим подхил, а то у нас что-то Лю МК-11 очень мало здоровья. Так, песчаная буря вроде была. Сейчас посмотрим. Да, была. Ой, он же церемониал похитил. Какой он нехороший-то, а. Да меняйся, эй. Давай меняйся.
Как раз он улю МК-11 похитил хил. Да, печально. Я нажал на смену, да не меняется. Вот Рейден там сидит, что-то ждет. Так, хил нам все заруинил. Точно церемониалка же. Все-таки такие же этот. А, он еще отхилился, точно. Он же у нас хилится усиленно. Любого имеется в виду. Так, а тебя-то истощать-то можно. Вот сбежала, зараза. Прям как чувствовал, что ее вязать был. Так, надеюсь, мы тебя похитим. Неуязвимость. А чё ты его не вынес? Эй. Все, вынес. Все, меняйся. Короче, тут Рейден самый жесткий, что. Тут главное перебить сейчас. Потому что неугомонно дамажит и все. У него здоровья мало, я Шаукан не могу оглушить его. Сейчас щит сделает просто. И все. Да. Удар, эй. Добьешь его, нет? Или он щит твой похитит сейчас и будет под щитом стоять? Все, нет. Отлет? Да, отлет. Так, дорогие подписчики и зрители, прошли 2 попытки. Думал, будет больше, но очень жесткие противники, конечно, без снаряги. Первый круг, можете посмотреть в плейлисте этой башни, это просто была жесть. Куча попыток ушло на это ЛБО. Такой же эпик, какой же... О, медвежий клык. Жаль, не на 3, я бы на 4 поднял, но, по крайней мере, очень мощный эпик, один из мощнейших эпиков на X. Вампиризм, криты. И Фуджин, ну ладно. Старший бог выпал. Эпикурат. Ну, идем на следующий круг. Там получается самый плохо прокачанный у меня как раз медвежий клык. Его на 3, потом сразу становится 4. Ну, остальные уж как выпадут, так выпадут. Вроде так. Да, на 5 тузрукаве покупали в крипте, потом за этот покупали за кристаллы. Слияние. Церемониал постоянно падал предыдущие прохождения. Ну, кинжал духов вроде тоже через крипту. И все. Так, еще какой эпик. А, ну тут 3 эпика, да, и 4. Все, в принципе, медвежий клык. Такие итоги
прохождение старшего ветра смертельно фатальное. Ну, на этом все. С вами был Троян. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. Всем удачи и всем пока.